Эта каменная стела хранит память о завоевании уйгурских государств Илийского султаната и Кашгарского Етишара, проведенная маньчжурской династией Цин Китая 150 лет назад. Она названа стелой Цзо Цзунтана в честь китайского военачальника, который руководил завоеванием уйгурского Туркестана. С 1875 года, когда я был назначен императорским комиссаром по военным делам западных территорий, я часто сталкивался с трудностями. Войска были вынуждены с боями продвигаться к северу и югу от Тяньшаня, а Россия заняла Илийский край. Положение в Илийском султанате и Кашгарском Етишаре стало критическим. Некоторые в Пекине выступали против займов на войну, считая захват уйгурских государств бесполезной тратой сил. В то время внешняя угроза Китая в значительной степени исходила из уйгурского Туркестана. Маршалы Цзо и Шэньгань за 10 лет накопили долги в сотни миллионов. Если 10 миллионов лянов невозможно выплатить, это приведет к распаду государства. Государственные финансы были в трудном положении, собрать средства на войну было непросто, а большие расстояния усугубляли трудности. В прибрежных регионах Китая, возможно, найдутся те, кто способен на переговоры, но завоевание непокорных уйгурских государств – задача исключительно для армии. Хотя я стар и болен, проблема уйгурского Туркестана касается обороны всей страны. В решающий момент я поклялся бороться с казнокрадами в Пекине до конца. Я подал доклад императору, предложив взять заем у иностранных банков и разработать стратегию покорения уйгуров. За 1,5 года были собраны войска и средства, закуплено современное европейское оружие, улучшена военная дисциплина. Все было подготовлено для войны. Следуя стратегии сначала север, потом юг, медленное продвижение, быстрые атаки, в 1876 году китайская армия двинулась на запад, в уйгурский Туркестан. Благодаря большой армии и современному европейскому оружию был сначала покорен север, Илийский султанат, а в 1878 году был покорен и юг, Кашгарский Етишар. Так, уйгурский Туркестан был полностью оккупирован империей Цин, за исключением Илийского края. Китай назвал его Синьцзян, новые земли. Для Китая Илийский регион стратегически важный, на границе с Российской империей. Во время правления императора Цинда-Агуна высокопоставленный чиновник Линь отправился в Илийский край, развивал ирригацию и сельское хозяйство, собрав неисчислимые урожаи зерна. Дипломат Цзэн Цидзе отправился на переговоры в Россию, будучи готовым использовать военные средства для возвращения Илийского края. Войска из Суджоу были переброшены в Синьцзян, чтобы оказать давление на противника, поклявшись добиться успеха экспедиции. Цзэн Цзидзе вел переговоры, и в конечном итоге был подписан российско-китайский Илийский договор, и большая часть Илийского края была возвращена, а остальная вошла в Семиреченскую область со столицей, городом Верной. Сейчас эти земли уйгурского Илийского края находятся в Алматинской области Казахстана, с центром в городе Яркент. К тому времени я был уже стар и болен, но выполнил тяжелое поручение императора, оправдал ожидания Пекина о завоевании уйгурского Туркестана. Мы сажали деревья, строили каналы, расширяли военные поселения, упорядочивали земли, создавали школы. Все для стабильности Синьцзяна. Для управления в Синьцзяне необходимо было неотложно создать провинцию, преобразовать округи и уезды. После захвата Кашгарского Етишара я снова подал прошение о создании провинции. Я глубоко предан идее присоединения уйгурского Туркестана и переименования в Синьцзян. Создание провинции на севере и юге – необходимая мера безопасности.
Я настаиваю, что создание провинции Синьцзян крайне необходимо. В 1884 году я в 5-й раз подал меморандум, и это был самый благоприятный момент для создания провинции. Если бы это снова отложили, все предыдущие усилия пошли бы прахом, и внутренние и внешние угрозы вернулись бы. В 1884 год. Пекин издает указ о создании провинции Синьцзян. Пройдя через множество трудностей, я в конечном итоге оправдал доверие императора и присоединил уйгурский Туркестан. Прожив полжизни в походах, я смотрю вдаль на безбрежные просторы. Вновь дует весенний ветер, проходящий через заставу Кашгарские ворота. Уйгуры не смирились. Сначала начались первые восстания ходжей, потом набег Джахангир-ходжи, далее Вали-хана, потом набег Бузрук-хана и, наконец, Великое восстание Якуб-бека и воссоздание уйгурского государства Етишар.